Выезжаем сейчас в гараж на божественном фазере. Сейчас поедем, хуску отмоем. Вот. И будем думать дальше, что с ней делать. Такой тут вот у меня прямоточек. Так, ну вот остановились мы. Сейчас надо забрать будет нам компрессометр, встретиться с человечком. Померяем компрессию на эндурике, на китайском. Вот, чтобы продавать его. Попросили, в общем, померить компрессию. А это вот запчасти, какие вместе с хуйцем дали нам. Приборочка вот. Поставим приборку китайскую. Там диски сцепления еще. Он сцепление поменял на новое, но еще хорошее. И шток сцепления. Говорят, что он типа быстро изнашивается там или отрыгивает. Но по факту, короче, у него он поменял на новый, а у него это хороший был. Не знаю, зачем он это сделал. Ну, короче, думал на него, наверное. Вот, остановились мы вот в таком местечке, блин. Вот, сейчас встретимся с человечком. Да поедем, помоем хуйц и замерим компрессию. Ну, может быть, и на хуйце замерим тоже компрессию. Так, вот взяли компрессометр. Сейчас будем мерить компрессию. 2 ведра компрессии сейчас возьмем и будем мерить ее. Хей-хей! Вот это мотоцикл. Ну, сейчас посмотрим, что там у нас по вилочке. Марзоки. 45, что ли, не пойму. Ну что, будем пробовать заводить-то вообще-то надо. О, техника, блин. Вот так он стучит. Слышь? А может и сильно. Так, ну что, замерим компрессию. Так. Ну вот, выкрутил свечечку я. Забыл заснять. Вот такая вот свеча. Берем компрессию метр. Так, какой нам нужен здесь увертыш? Чик. Так. Тут все вкрутили. Мотор холодный. Как пришел, не заводил я. Так. Пробуем крутить. Смотрим на табло. Так, это получается, сколько здесь? 7 очков, короче. Так, сейчас будем заводить зверя. Движок холодный, понятное дело. Вот. Так, как я завожу? Кран открыт. Подсос вытягиваю. Зажигание выключено. Пару раз качаю. Потом включаю зажигание и завожу. Вообще с первого раза без проблем. Короче, он на подсосе. Если его наклонить в левую сторону, он начинает глохнуть. Но когда выключаешь подсос, то все нормально становится. В глушителе набивку поменял.
Нормально сейчас рычит. Нагрелся уже, но не сильно. Так, здесь термозащита стоит. Вот здесь у меня тек тормозной цилиндр. И я поменял там колечко. Сейчас нормально, не течет. Все, давление убирается. Супер. Нормально все, не закусывает. Спицы все хорошие, подтянутые. Спереди тоже отличные все спицы. Все работает, датчик скорости, пробег там, моргалки. Лампочка сейчас стоит обычная, не диодная. Диодная, короче, перегорела у меня. Поставил обычную. Ну, вот перья не текут, ничего такого нету. Никаких рисок там, ничего. Вот это вот от защиты протерлась фигня. Ну, это болезнь. Диски все ровные. Кстати говоря, несмотря вообще на то, что китайские железные диски очень крепкие. Корзина не гремит, ничего нет. Прекрасный мотик. Даже продавать жалко. Очень долго греется. Вот сколько стоит уже, наверное, минут 10. Радиаторы еще вот холодные. Ну, такие, еле теплые. Движок здесь вообще холодный. Вот здесь вообще вот ледяной, блин. Вот здесь вот. Башка, ну, башка нагрелась. Очень-очень долго греется. Конечно, не знаю, кто продумывал вот эти вот радиаторы огромные. Но они просто капец как охлаждают масло. А он вообще, он холодный, я его трогаю рукой, он вообще ни о чем. Вот такая система у меня здесь была придумана из транспортерной ленты. Таких еще две у меня есть про запас. Здесь ролик 100 рублей стоит. Вот резина. Резина в мясо, конечно. Стерлась. Но есть вот новенькая, китайская. Вот на ней еще можно погонять. Так, ну что, попробовать померить еще компрессию на горячую. Блин, как здесь шикарно движок работает. Просто вот я заткнул. Он просто песня. Никакого стука, никакого шума. Легкий, приятный шелест. Отлично вообще. Масло вот даже на заведенном показывает, что есть. Масло, короче, в картере нормально. Ладно, не буду его мучить больше. В принципе, отклик на ручку газа нормальный. Несмотря на то, что здесь нет ускорительного насоса на карбюраторе. Насос, этот карбюратор 34-го диффузора. Ниби 34, по-моему. Так, что, выезжаем на моечку. Предварительно тут осматриваем. Лямбда есть. Карбончик. Глушачок в прекрасном состоянии, кстати говоря. Непрямоточный. Он еще и на демпферах, охренеть. Или просто откручен. Не, на демпферах. Да, но подножки, конечно, пассажирские, это издевательство. Я не знаю, куда здесь пассажира сажать. Вот. Патрубочки на алике я уже смотрел, есть такие. Сейчас мы отмоем его, потом будем смотреть, что здесь течет, сапатится. Цепочечку подтянем. Поедем на мойку.
лошара я анапская. Я неправильно компрессию мерил. Надо было газ открывать. А я, придурок, просто так ее крутил. Ну что, сейчас мы правильно померяем. Короче, меряем. Движок остыл. Остыл совсем. Прошло где-то пару часов. Меряем, короче. Откручиваем дроссель на полную. И крутим. Ой, ой, ой. Придурок, блин. О, дурак! Ты дурак! Что я сделал? Взял палку и вот приложил к двигателю. В районе головы вообще не шумит, ни справа, ни слева. Вот здесь вот стук есть. И вот здесь вот стук есть. Здесь вот где-то. Здесь вот стучит прям сильно, прям лязгает. И вот здесь прям лязгает. Прям на стыке. И здесь вот. И здесь. Вообще тишина. Нет ничего. Здесь вот прикладывал, здесь тоже стучит. То есть это прям на поршне, на самом. На поршне. Вот, так что такие дела пока.